Посмотрите на песочек, подумайте о мужчине. Мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. Чего же хочет от меня? И назовите его по имени. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Давайте же посмотрим, чего же этот мужчина хочет от вас. Что у него происходит и какие у него мысли насчет вас. Так. Ну, не знаю, вышел мужчина очень эгоистичный. Вы уж как знаете своего мужчину, не знаете. Этот мужчина очень эгоистичный. Этот мужчина, он в вас нуждается. Он нуждается в вашей энергетике, в вашей красоте, в молодости, в доброте, в заботливости, в переживательности. Понимаете? Он нуждается именно в вас как подруги жизни. Это не спутница жизни, это именно подруга жизни, та, которая, извините меня, и накормит, и напоит, и полюбит, и попу подотрет. То есть вот этот вариант для него вообще идеально. То есть здесь мы смотрим именно его настоящее, то, что у него сейчас в голове к вам, то, что он себе говорит, да, о вас. То, что у него на душе, это совсем другое. Смотрите, этот человек вот по этой чаше, он вас пьет. Вот как хотите, он вас пьет, и этому он безумно рад. То есть он вас может пить, кстати, по разным показателям, да, когда ему нужно восполниться энергетикой, когда ему нужно здоровье, когда ему нужна ресурсность. Понимаете, этот человек может вас ругать, он может вас там обзывать, он может с вами там, я не знаю, спорить, ссориться, ругаться с целью вами отобедать, да, откушать, чтобы пополниться вами. Эти отношения, они могут быть как и новыми, так и достаточно продолжительными. И они однозначно какие-то немножечко идут ущербные. Вот ущербные, потому что он такой. Не потому что вы там что-то делаете неправильно. Он такой. Это его какое-то потребительское отношение к вам. Да, он понимает, что вы ему очень важны, что вы ему очень дорогие, что вы ему прям по сердцу вы ему идете. Но в то же время он говорит, ну я же классный, но у меня таких, как она, там еще будет, много будет. Что ж я себя там, да, полностью буду на нее тратить. И он иногда вас пытается выставить в каком-то не том свете, да, что вы там какая-то нерешительная, слабенькая, либо наоборот слишком активная. То есть он себя за счет вас как будто бы отбеляет. Подход, конечно, деструктивный, подход, конечно, не мужской, но он такой, понимаете, вот может мама ему говорила, что там все женщины какие-то плохие, что они там все хотят тебя использовать, и он теперь такой, меня никогда, это я буду использовать, а не меня будут использовать. Человек, конечно же, от вас хочет заботы, от вас хочет близости, любви, чтобы вы прям такая, знаете, за ним ходили, как завороженная, чтобы вы о себе позабыли, да, и о своих каких-то потребностях, заботах, чтобы вы были вот прям его 100%, на нем полностью сконцентрированы, были ему и мама, и жена, и любовница, и подруга, и сестра, да, вот чтобы прям все для него делали, еще и служанка, и рабыня туда в придачу. Исполняли каждое его, даже не то чтобы желание, да, вот мах головы, либо там бровью повел, а вы уже раз там побежали, все сделали, мой господин, хотите, вам пятки поцелую. То есть вот такой момент у него присутствует. Но это его какие-то скверные желания. И, конечно, он об этом никогда не скажет. Конечно, он этого никогда от вас не потребует. Но то, что у него это есть в голове, это да, это такой момент присутствует. Почему он такой? Таким его создала природа, таким воспитала его женщина. Это не его какие-то догадки, что типа, да, я должен быть такой, типа, прожженный хозяин жизни. Нет, это не его догадки, это вот наносной. На самом деле он не такой, на самом деле он хороший, он спокойный, он добрый, он уравновешенный, он... Знаете, он выносливый. Вот какая-то психологическая выносливость у этого человека есть. И это очень хороший знак. Но
вот эти все внешние факторы, которые в него попали, они его немножечко как попортили, понимаете, вот порченность идет. У этого человека есть еще какая-то женщина, вот вы как хотите, либо это бывшая, либо это какая-то коллега, либо это какая-то подружка, которая его все время подначивает тем, что он классный, что она там о нем мечтает, типа там может шутить, типа, когда ж ты там на мне женишься, что я там тебя всю жизнь люблю. То есть она с ним играет, она шутит, а он воспринимает, что это по-серьезки, да, что вот есть женщина, которая там обо мне мечтает, которая хотела бы меня заполучить. То есть у этого человека немножечко раздутое какое-то эго, какое-то завышенное самомнение, и он понимает, что, конечно же, где-то он преувеличил, но ему приятно жить в этом заблуждении. Когда вы к нему с душой, он как бы убеждается, что да, ну я ж классный, как бы, да, вот она за мной бегает. Когда вы против шерсти его гладите, он думает, ух, какая злая, нехорошая женщина, да, вот как она меня такого идеального, да, и вот ухитрилась против шерсти погладить. Вообще, как могла, нахалка, по рукам тебе нужно дать за такое поведение. Понимаете, вот такой момент присутствует. Когда вы ссоритесь, этот человек никогда, вот поверьте мне, ни одного раза не случилось, чтобы он сказал, да, я виноват. Не вам. Он вам может говорить, да, я виноват, там, прости, там, давай загладим. Себе. Когда вот это происходит, он думает, ну что ж такое, да, ну придется идти там каяться, типа я виноват, пусть только успокоится. Сама она, конечно, истеричка, сама она еще, да, недалекая, но чтобы она успокоилась, нужно взять, как бы быть мужиком, да, типа нужно взять вину на себя. Такой момент есть. Вам с этим человеком, я вижу, что непросто. Очень непросто, но очень интересно. Кстати, у этого человека очень какой-то высокий порог чувствительности к боли, либо к каким-то, может быть, но он не боится, понимаете, он не боится за свое будущее, он не боится за свою жизнь, да, то есть этот человек может там быстро ездить, он может там объедаться всякими гадостями, он может там упиваться чуть ли не в усмерть, то есть какие-то такие моменты в нем присутствуют. Страха за себя нет. Когда вы его поучаете, он считает, что вы занудная, что вы какая-то там слишком правильная, что вы очень скучная, и что он вообще вот делает одолжение, что он с вами, потому что он, ну, как бы крутой чувак, да? То есть как бы ему и так хорошо. Что ему нужно от вас? Ну, нужно, чтобы вы были помягче, подобрее к нему, чтобы вы прям за ним ходили, пылиночки сдували, все, что хочу, исполняли. Вот это ему нужно. Страсть от вас нужна. Причем страсть такая, знаете, вот как в фильмах для взрослых. Да? Он даже вас мог винить, если у вас был интим, либо есть, да, что вы немножечко такая холодная, законсервированная, забитая, не знаю, там не любите каких-то острых экспериментов, не желаете этого, чтобы от этого отказываетесь. То есть он вам может даже вину это все выставлять. Почему? Потому что он хотел бы, конечно, доминировать. Доминировать, причем не только, кстати, в постели, но и вот в целом по жизни. Получится ли у него это? Ну нет, ему это тоже, вот как-то, знаете, вот он себя представляет таким дрессировщиком, да, бруталом. На самом деле это вообще не его роль, и она ему просто к лицу не идет. И он это тоже прекрасно понимает. Но желание попробовать, поэкспериментировать типа есть, чтобы там перед мужиками похвастаться, либо там себе, чтобы, да, чтобы было вспомнить, что вот я ж настолько крут, что я там мог так и так, да. И так могу, да, по-всякому могу. Я вас уверяю, даже если вы согласитесь, там буквально, там, может, даже после первого раза, он уже скажет, что нет, что-то не зашло. И, кстати, когда он это сделает, он опять же может обвинить вас, что это вы, типа, были неактивная, либо какая-то вот, ну, малоинициативная, без энтузиазма подошли к процессу, и типа из-за этого все вот так пошло наоборот. У него, кстати, есть такая фишка, он может на вас все списывать, вот все, что не получилось, все, что не случилось. Вот ищет виновных, себя никогда не обвинит, вас может обвинить, кого угодно может обвинить, но только не себя. Хотел бы, конечно, чтобы вы все принимали. Вот что-то случилось там из ряда вон выходящее, да, вот какие-то планы поменялись, либо ситуация поменялась. Ему очень важно, чтобы вы пришли и сказали: прости меня, любимый, это я во всем виновата, да, вот тебе плетка, хочешь там меня отшлепай.
То есть вот такой момент бы его устроил, вот он иногда об этом думает, мечтает. Кстати, этот человек, я вам скажу такую вещь, ну, есть у него такой посыл, да, чтобы быть либо каким-то многодетным, но это опять же таки мечта, да, чтобы ему там нарожали кучу детишек, причем ему очень нравится вот ваша внутренняя институция, да, вот какая вы есть, сильная, смелая, несгибаемая. Вот он хотел, чтобы детишки такие были. Но либо он, кстати, об этом вам мог намекать. Я вижу, что вы от него не хотите много детишек, потому что не считаете его состоятельным, чтобы он мог их всех обеспечить, например. Знаете, этот человек желает быть вот таким сам по себе. Видите, вот эта картинка, когда вы все, когда вы и там и жена, и мать, и любовница, и защитница, и убиральщица, да, все вы. А он такой вот отгородился стеночкой и такой кот типа мартовский. Когда хочу, тогда приду. Когда мне нужно, я типа твой. Когда не нужно, я типа пойду погуляю. Вернее, когда мне хочется. Это человек, да. Он очень ценит какую-то свою свободу, хотя на самом деле вот этой самой свободы он больше всего и боится. Он боится быть выброшенным за борт, он боится, что его да, отрежут от какой-то кормушки, от каких-то возможностей, от семьи его отдалят. Вот этого он боится. Но как непослушный, да, знаете, вот такой мальчишка, он стремится к вот этой вот свободе, которая его типа манит. А что такое эта свобода, он еще не понимает. Хотя на самом деле вот страх, да, остаться одному, он присутствует. Причем такой, знаете, прям на животном уровне у него присутствует. Знаете, этот человек, вот вы, пожалуйста, не обижайтесь, но я вижу, что он еще вам нервы потрепет. Вот реально потрепет своими какими-то капризами, каким-то странным поведением. Что желает? Ну, что я уже вам сказала, да, что вы как мамочка ходили, ему, извините, сопли вытирали, да, и штанишки подтягивали, которые спадают. Вот это он желает. Что он желает делать в ответ вам? Ну, он считает, что он и так украшение в вашей жизни, поэтому, в принципе, он уже все, что мог, то и сделал. Он вообще считает, что он такой вот прям награда, да, дар богов. Типа, если я твой, считай, что ты выиграла в лотерею. То есть, ну, самомнение еще то. Слушайте, мужчина ваш непростой, но при этом очень интересный. Интересно вот, да, за ним наблюдать, как вот он живет, как он себя ведет, какие вот у него там мысли в голове рождаются, как он с собой спорит о каких-то вещах. Это очень интересно. Вам, мои девочки, вот кто с этим человеком, особенно в отношениях, ну, терпение. Что я могу сказать? Терпение, выдержки, сил побольше. Ну и что-нибудь да получится. Я вижу, что вы его воспитаете. Он незрелый. Вот как хотите. Ему может быть там и 30, и 60 лет. Он вышел незрелый. Ну, это мальчишка, понимаете? Мальчишка лет там 14-12, который вот такой, знаете, юношеский максимализм из попы капает. Ну, извините за слово, но так оно и выглядит. Этого человека нужно еще повоспитывать. У него еще, как, знаете, на место мозги встанут. Подождите, потерпите. Человек любит вас, он признается не только вам, но и сам себе признается, что да, это та самая женщина, с которой я хочу, как говорится, всю жизнь прожить и умереть в один день. То есть все еще будет. Мои милые, на этом гадание мое закончено. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.